Друзья, всем приветик, вы на канале Путилычи. Сегодня будет короткое видео про то, как мы делаем ингаляцию Диме. Из тебя какая-то хрень летит. Он вообще приболел, кашляет через каждые 5 минут. Замучил на самом деле своим кашлем. Чили всякими таблетками не помогало. Но самое интересное, мы приобрели ингалятор. Стоил он около пару тысяч рублей. И он будет сидеть. Пока он будет дышать чепушней, я вам расскажу наши планы. Наши планы такие: снимать видео, хотим развивать канал. Развивать канал. Из тебя какая-то хрень летит. Ребят, ну будет шуметь эта маска. Ну-ка, опусти руку. Вот это да. Вот такое вот видео получается. Мы будем открывать новый канал Диме. Канал будет называться Путилычи летсплеи. Летсплеи, короче говоря, будем Диме делать. Постараемся сделать их прикольными, классными. Будем снимать на фотик, на зеленку. Потом будем делать монтаж, и будут вставки всякие, там мемы и все остальное. Постараемся сделать классными. Кто хочет, ставьте лайк и напишите: мы хотим новый канал Димы, и мы в ближайшее время постараемся это сделать. Будем развивать этот канал, так что подписывайтесь на него, не забывайте в активное положение ставить колокольчик, потому что много людей, я вижу, просто не видят, что мы сняли новое видео. Ребят, колокольчик нужен обязательно, ставьте его прямо сейчас, тыкайте. Расскажи хоть что-нибудь. Что рассказать, я говорить не могу. Ё-моё, дым какой-то из него идет. Он не может снимать летсплеи, пока кашляет. Эта штука реально помогает. Эта штука за один день убрала кашля намного больше, чем огромное количество лекарства. Лекарства не помогали. Вот эта штука реально помогает. Так что вы были на канале Путилычи. Вот. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. И всем пока-пока.